Приветствую всех. Вот такая машинка к нам заехала. Мы такие машины любим. Проблема после капиталки мотора примерно через 1010-15 появился стук в двигателе. Было сделано по мотору, по словам хозяина, полностью все. То есть блок, расточка, новая поршня, кольца, вкладыши и так далее. Головки. Все шлифовалось, проверялось на герметичность. Но появилась вот такая проблема. Стук в районе левой головки. Ну, так на слух где-то шестой цилиндр, в районе шестого цилиндра. Будем разбирать мотор через пару недель. Сейчас заведу, чтобы было понятно, какой характер стука. Так, заводим. Машина, кстати, на бензине. В общем, вот такая вот беда. Надеюсь, было слышно.